Всем привет, меня зовут Никита Степаненко, и это вторая часть по проекту «Раритетный Урал». Если вы посмотрели прошлую серию, то вы знаете то, что полностью ошкурил всю раму и загрунтовал ее грунтовкой, как бы это странно ни звучало. Сейчас остается взять маленькую шкурку, подровнять все неровности и покрасить. В прошлой серии я сказал то, что я буду умалчивать цвет. Я расскажу, какой я хотел цвет. Я хотел покрасить велосипед в... Я хотел покрасить велосипед в бронзу. Потому что она вроде как сочетается с черным матом. Но по приезду в магазин оказалось то, что такой краски попросту нет. И мне пришлось взять обычную черную глянцевую краску. Два баллона. Я ее взял. Вот такая вот дилемма. Поэтому у меня будет обычный черный велосипед. Собственно, какой должен быть Урал. Сейчас идем на улицу, ищем шкурку и начинаем шкурить. Чуть-чуть и уберем излишки, так сказать, всей грунтовки. Так, у меня есть вот такие вот наждачки. Это зернистость 100, это 150, а это хрен знает сколько, но она жесткая. Надо убрать вот по подобию вот все такие вот места. Там, где пузырьки, там, где неровности, всякое такое. Вот тут, например. Результат спустя некоторое время. Ну, сейчас вот провожу рукой везде, так гладко становится. Но есть еще и минусы. Я плохо прокрасил вот именно вот эту часть, то есть видно железо, а вот тут вот вообще не прокрасил. Надо будет еще болт срезать. Сейчас буду переворачивать велосипед и шкурить внизу. Вижу сразу подтеки. Вот-вот. Вижу какую-то хрень. Походу трава попалась. Ничего. Да, походу трава. Ну ладно, это я за шкуру, вот еще трава. И увидел вот такую фигню, то что я прошкурил случайно до железа. Ну ладно, тут тоже. Короче, хотите прикол? Я толком даже не покрасил вот эти вот места. Я уж молчу вот про вот это вот место и вот это вот, вот это особенно. Короче, херово покрасим, но либо оставляем, либо красим заново вот эти вот места. Я не знаю, что делать. Сейчас, когда переворачивал велосипед, зацепил в нескольких местах, блин. Надеюсь, это последнее. На все. Я почти его всего сделал, отшкурил. Остается сейчас обезжирить опять и наносить краску. Так, это, блин, это мне надо. Все. Такого буду красить краской, черный глянцевый цвет будет.
красивая эмаль. Сейчас почитаю, что тут будет. Какие правила. И все. Значит, что? Сейчас надо будет взять малярный скотч, бумажный, который заклеить все места, которые я не хочу красить этой краской. Это вынос руля только и все. И обезжирить, в принципе, все. Сейчас на улице 20 градусов. А вот пошел я. Сейчас буду все это делать и потом уже красить. Сейчас надо будет взять такие накладки на ступицу, где крепятся педали. Они у меня лежат наверху. Сейчас возьму, их приделаю к тому месту, где крепятся педали. И их тоже надо будет сделать под малярный скотч. Вот они, кстати, такие. В принципе, они легко ставятся. Вот. Надо было их тоже, наверное, почистить. Блин, они уже старые такие. Я их 300 раз снимал. Они уже потеряли всю свою форму. И его накладывают. What you want a black Jew that raps scenes and acts too? Fuck that gay shit past through and y'all backs bigger than statues. School hit this my classroom with your mixtape shitted in the bathroom. Fuck y'all and y'all values. Check a box, I pop a volume. Now do Illuminati. Ratchets here to pollute my rims. So lose your psychic. Who can I think? Heavy to talk to the music I make. My losing, I think. You can kindly suck my dick till shoes and slime me or a broom can fight me. Top it up, you bitch, with my fresh rare case. You can bite my Nikes. Для начала всякие отмазки, да ты чё? И всё. И как это потом ставить? Сейчас надо будет нести новую тряпку, а то я вот этой тряпкой вытирал руки. Psycho, fuck you, bitch, I know. Where the fuck did my mind go? I'm on a tightrope with a blindfold. Run a main stage, you a sideshow. Bitch, you ain't big shit, you a silo. I'm thinking I got on script with a typo. You all used up and recycle. Oh my god, grab your Bible. Throw all your friends and rivals. Right here when it's coming with a title. Bitch, I've been doing all the shit with my eyes closed. Sniper, ever leaving with a knife fall. Then I'm dancing on the corpse, all blindfold. Mama's idol, it's a rival. Fuck, bitch, motherfucker, I'm primal. I know, embrace the hate. Kill a motherfucker, say race to face. And I wake and bake, cause I hate today. Screaming, fuck, the super earth bitch, I hate this place. It's a waste of space. You gotta train your brain. If you aim it at the fame, you gotta change your lane. Play the game. If I hit a wall, bitch, then you smack his fucking face. Wanna play the stake? Gotta gate the stakes. I'm a hungry motherfucker, finna take the cake. And a slow reported bitch, so stay awake. Rap rappers gonna die, rack fly to the top for your place on stage. Fuck, who is this? I think I'm losing it. Where do we die? I could use a hit. Goddamn it, bitch, trying to get the lunatic. I'm a lunatic. Goddamn it, I'm a lunatic. I'm a lunatic. Goddamn it, I'm a lunatic. Полностью я все покрасил раму. Это первый слой только. И надо подождать часик, потом нанесу второй слой, опять часик, и потом уже переверну, потому что всю, весь низ надо тоже прокрашивать. Вот здесь вот, вот эти вот балки. Надо будет еще, наверное, лак покупать, потому что вот такие вот места везде. То есть я пошкурил, и тут появляются везде вот такие вот царапины, много царапин. После того, как я все ошкурил,
уровень. Получается вот такая вот вся дилемма. Надо будет все-таки покупать лак. Ну что, я перевернул. До этого я покрасил второй раз. В принципе, все хорошо. Осталось вот только не прокрасить. И вот эти вот места. Видно, короче. Она постоянно так делает, так что не обращайте внимания. Ticking motherfucker, yeah, you know the deal. Keep the fake off my plate, this my only meal. No hands on the clock, time is only real. And no hands when I ride, I don't know the will. Living life like a movie is who I truly am. I heard them say I'm destined for greatness, so let me prove it then. The clock is ticking, I stopped giving fucks a year ago. I think I murdered way too many, beats this case of cereal. Let you know that I came to smack you, don't care if you're A-list famous rapper. Save the laughter, I put you in a grave. Короче, мне хотел одного баллона, чтобы полностью покрасить велосипед. Подожду часик для того, чтобы вот этот слой, который я покрасил весь низ, засох и еще прошелся везде. Потому что я вижу уже, где есть белые места, где просвечивается грунтовка. А в магазине была еще краска синяя, но и было только один баллон. Когда мне только подарили велосипед, краска на нем была синяя. Можно было, конечно, в нее покрасить. Ну что, я полностью покрасил раму. Я нанес на нее несколько слоев краски, подождал несколько дней, чтобы она высохла, и теперь она покрашена. Остается только ее покрасить лаком, но его еще надо покупать. Это я уже делаю как-нибудь потом, без камеры, сам. В следующей серии я буду делать уже крылья, багажник и еще что-нибудь. С вами был Никита Степаненко. Оценивайте это видео. Всем удачи и пока.